Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня суббота. И в субботу, конечно, все любят выходить, делать покупки, и ездить, что купить, что не купить, ну, хозяйки, хозяева. Но слово, которое у меня с вами, ну, для вас сегодня такое интересное, и может быть кому-то и не понравится, но я думаю, что поможет практически, если кто ищет мудрость, для того будет полезно. Короче, хочу дать вам слово сегодня, которое так и называется «Живи посредством». Посредством. Живи посредством. То есть не живи на широкую дорогу. И если у вас есть какие-то деньги, не спешите тратить их. Не спешите растрачивать то, что у вас есть. Наоборот, вы работаете у себя культуру сбережения. И живите не по возможности только, а посредством, которые у вас есть. То есть, если вы будете сегодня одевать те одежды, которые вы должны одеть завтра, завтра придет, и тогда не будет во что одеться. Потому что вы уже поносили сегодня те одежды, которые принадлежат завтра. Или если наоборот вы ходите сегодня в тех туфлях, сапогах, которые на самом деле вы себе сегодня не можете позволить. Но вы потратились на них, когда завтра придет, или когда будущее придет, тогда не будет на что на них потратить. То есть не будет чем их купить. Когда завтра придет, не будет сапоги, на которые вы будете ходить. Потому что вы уже поспешили поносить те сапоги, те туфли, обуви сегодня, которые вы должны были завтра носить. О чем речь идет? Ну, живите посредством. Если сегодня пока вам не по карманам ездить, но на собственной автомобиле, давайте будем ездить на общественном транспорте, по общественным транспортам. Но если вы сегодня поспешите, скажете, нет, все уже ездят на собственной машине, и я тоже должен купить на кредит и так далее. Вы съедаете таким образом ваше завтра. Получается, что некоторые, очень много людей вот так, они сегодня ездят на машинах, которые они не могут себе позволить сегодня, но ездят. То на чем они должны были ездить завтра или послезавтра, на будущее, они уже пользуются им сегодня. И когда завтра приходит, они уже будут ходить пешком. Почему? Потому что они не дисциплинировали себя, чтобы жить посредством. Они не сберегли то малое, которое у них сегодня, чтобы его потом, может быть, инвестировать или накопить, чтобы создать что-то стоящее завтра. Из-за отсутствия такой культуры сбережения, люди часто живут на широкую дорогу сегодня, а завтра живут вообще в нищете и в нужде. Чтобы наше с вами такое не было, давайте будем максимально сберегать все, что мы можем сегодня, чтобы завтра жить лучше. Будьте благословенны.